Увлекательный детектив, шпионский боевик и романтическая драма. Истории, взятые из жизни. Собственно, это и есть сама история. История Казахстана, неотделимая от мировой. Смотрите прямо сейчас. Наша версия Reflections on History. Эхо любви. Акток ты? Что же делать мне теперь без тебя, Акток ты? Найдется ли человек, что поймет душу Ахана? Кто поддержит его? Кто полюбит его? В ком увижу я вновь свою, Акток ты? Печальная песнь прославленного поэта. Одна из лучших ролей Шакена Айманова. В трактовке Габита Мусрепова это история, где любовь к жизни переплетается с любовью к поэзии и к прекрасной девушке. История любви легендарная. В жизни все и сложнее, и проще одновременно. Но как все было в реальности, знают только двое – Акток ты и Ахан. Здесь вот фрагмент пояса, эти украшения для шапочки, они принадлежали возлюбленной Ахана Серы Акток ты. Эти вещи переданы нам в музей внучкой Акток ты от дочери Канепы Орынбасар Тукеновой. Кокшетау – краеведческий областной музей. Именно здесь и хранятся эти уникальные вещи. Ее мать, Канепа, держала все эти вещи в сундучке, не давала детям, и только иногда вытаскивала их, смотрела на них и украдкой плакала, вспоминая свою маму, красавицу Акток ты. Вспомнить красавицу Акток ты и ее дерзкого возлюбленного, поэта Ахана. Ахан Сер настолько был очарован ее красотой, и он выкрал ее. Но это больше байка о том, как он резанул ее, полоснул ее ножом. Ну, если ты не хочешь за меня вот так вот со мной, тогда ты умрешь. Глава 1. Остаться в памяти. Ахан каждый раз одевался по-разному и ездил на другом коне. То на гнедом, одетый в наряд защитного цвета, то на белом, сам во всем белом, то на вороном, облаченный в черную одежду. За ним повсюду следовала быстрая гончая, а на его правой руке сидел зоркий ловчий сокол. Я правильно понимаю, это перья филина? Да, которые на шапочку нашивались. Подчеркивали красоту девушки и оберегали ее. То же самое, вот как Сал Сере, вот наши поэты, сказители, акены носили точно такие же перья, и это как бы было их отличительным знаком. Перья филина на изящной шапочке, изысканный наряд. Щедрость, честность, бесстрашие, талант, недюжинная физическая сила. А еще человек-праздник и прекрасный охотник. Сал и Сере – особые люди, степные рыцари, ваганты, для которых честь и гордость всего превыше. Не каждый может стать Сере. Сере – это употребляется вообще в более широком смысле в казахском языке. Это человек, который джентльмен, который рыцарь, человек, который обладает не только способностями там сочинять песни, стихи, музыку, а человек, у которого широкое мировоззрение, то есть сирлик козгараз, говорят. Ахан всем требованиям соответствовал. Родился в богатой семье, любимец отца, природа не поскупилась и на внешность, и на талант. Характером горяч, своеволен, франт, всегда одет с иголочки. Особенность – не выносил грязной одежды и грязи вообще. У него свита до 40 до 50 человек, он с собой ездили. И в его свите, конечно, находились очень музыкальные, талантливые люди. И вот они приезжали, когда в аул, самые красивые девушки, встречали их. Если он настоящий композитор, настоящий певец, ему не надо богатства. Его богатство – песни. Когда он пел, его слушали все. Ораторы прерывали свою речь, старухи останавливали веретена, а девушки, тронутые новой, не звучавшей прежде мелодией, отрывались от своих вышиваний.
Дивные красавицы из рода Караул с глазами прекрасными, как у верблюжонка, вздыхали, слушая Ахана, и сердца их таяли от нежности. И однажды растаяло сердце прекрасной Актокты. Как они встретились, неясно, но увлечение было взаимным. Акынов в степи любили. Молоденькие девушки были аула, очень хотелось им благосклонности известных акынов. Глава 2. И не исполнятся мечты. В дверях, как молния, блеснул чистый девичий лик. Актокты, словно яркая роза, затерявшаяся среди 100 степных трав, притягивала взгляд. Большие, черные, как смородины, глаза с влажным блеском, длинная белая шея, камзол, облегающий тонкую талию. Все это выделяло девушку лет 17 среди сверстниц. Скорее всего, это фрагменты украшения шопы. Вообще девушки, обычно казашки, они же длинные косы носили. Это вообще запрещалось вязать косы. И они как бы они утяжеляли волосы, да, и звон определенно красиво. Переливчатый звон монет, тяжелые косы, легкая поступь, горделивый поворот головы. Она была рождена для роскоши и для любви. Ахан не смог удержаться, он украл ее, хотя и знал, что это незаконно. Вот за богатый Колым и отдали ее, и она согласилась выйти замуж за другого человека. Она уже с детства была засватана за другого, за сына Бая Сутемгена Жалмухана. И Ахан Серы как бы не любил, не смог переступить через вот эти древние традиции. И сама Актокты не смогла нарушить. Есть и другая трактовка этой же истории. Евгений Онегин в степном варианте. Вначале, во время их первой встречи, Ахан был просто увлечен совсем еще юной Актокты. А после ему вскружила голову другая. Он, вопреки степным законам, украл уже просватанную девушку. Говорят, отец Ахана был вынужден платить большие штрафы за столь дерзкий поступок. Молодая жена поэта умерла через несколько месяцев от болезни. У него первая жена тоже ушла из жизни, и вторая Урхия тоже. Ахан Сере возвращается в аул Актокты. Прежняя страсть в сердце поэта разгорается с новой силой, но девушка его отвергает. «Где ты был, когда я тебя ждала? И я другому отдана, законному, обещанному». Ахан и не думает сдаваться, он похищает Актокты, когда она возвращалась из аула своего родственника. Жалмухан, он тоже не желал отказаться от своей красавицы. И он поехал за ними вдогонку. Когда он настиг их, то просто девушка должна была выбрать перед Ахан Серой или Жалмухан. Девушка выбрала Жалмухана. Ахан взбешен. Он, которому никто не смеет отказывать, он понял, что любит Актокты, но его отвергли. А что происходит дальше, известно только двоим. В ярости Ахан Сера не ожидал такого поворота, и он ее вытолкал из повозки и слегка задел, ножом ее полоснул ее в предплечье. И на этом закончилась их такая можно сказать, страстная такая любовь. Существует предание, что девушку, истекающую кровью, нашли и жестоко наказали за побег. Драматическая история произошла в местечке Сарыми, и это увековечил в своих песнях Ахан. «Меня, Актокты, не бросай, как щенка. Не раз я пил мед с твоего языка. Да лучше б убил я тебя в Сарыми, и мукой за это платил хоть века». После смерти, когда обычно по мусульманским обычаям омывали тело покойной Актокты, там действительно в предплечье оказался небольшой шрам. Но это, говорит, все-таки в порыве гнева Ахан Сера все-таки поранил свою любимую. Глава 3. Память о ней на всю жизнь сохранил. Каждый создан на особый образец. Не седлает ишаков лихой ездок. Только юность не посмотрит ни на что. Одолеет добродетель и порок.
А это вот то самое кольцо, которое реплика того кольца, которое подарил Акан Серы. Копия, да. Даже в романе Сакина Жунусова Акан Серы говорится, там есть такой момент, где Акан Серы, он не знает, что это Актокты, она переодетая мальчиком была, и хотел с ней встретиться, и говорит, вот я хочу, вот в вашем ауле я приеду. Он говорит, а как я тебя узнаю? Ну ладно, говорит, я тебе дарю кольцо, и по этому кольцу узнаю. Бирюза и сердолик – камни, что приносят счастье. Это точная копия кольца, которое по преданию подарил Ахан своей возлюбленной. В те дни, когда они только еще встретились, когда они были счастливы, когда они надеялись на счастье. Кольцо, подаренное поэтом, Актокты хранила всю жизнь. Хотя долгое время вот как бы имя Акана Серы их в роду было запретным, потому что все-таки, видите, как бы соперничество двух мужчин, это не могло не сказаться. Но тем не менее она понимает, что эти вещи, эти реликвии относятся к великому человеку. Страсть изменчива, как летний ветерок. От влюбленного бывает редко прок. Я отчаялся догнать мираж любви и печален, словно высохший поток. Жизнь ни для Ахана, ни для Актокты после бурной истории не окончилась. Ахан вновь влюблялся, новые музы вдохновляли его на новые песни. Хотя, похоже, Актокты он не забыл. Вот и песня Балкадиша о девушке, которая выйдет замуж за нелюбимого. Жалмухан, что вот интересно, он проявил благородство. Он всегда к нему, он с уважением, хоть и он с уважением относился к Акан Сере. Актокты прожила долгую жизнь, и, по крайней мере, один раз им довелось встретиться в нелегкую для Ахана пору. Когда он был забыт уже, когда уже подкралась старость, Жалмухан, он остановил свою повозку, и они вошли в дом. И он попросил привести порядок его вот жилище, постирать где-то вот его одежонку. О чем думала Актокты, ухаживая за человеком, которого помнила всю жизнь? Что чувствовал Жалмухан, глядя на бережную заботу своей жены? Что вспоминал поэт, когда нежные руки бывшей возлюбленной подавали ему чистую рубашку? Эпилог. Выше смерти. Немало ударов мне жизнь принесла. Поймет лишь ученый, за что она зла. Пусть мне попадется досужий мудрец. Он имя мое сохранит и дела. У Акена должен быть конь крылья джигита, говорят. Это беркут, гончая собака, красивая жена. Ну, то есть Акен должен обладать всеми такими прекрасными вещами, которые представление казаха олицетворял джигит. И все это было у Ахана, и всего он лишился. К концу жизни поэт стал сторониться людей, жил в нищете с глухонемым сыном. А говорили, что по ночам он встречается с прекрасной Пери. В общем-то, он только со своим сыном, и даже начинают среди людей ходить байки о том, что вот он на старости лет связал себя узами брака с Пери, которая выходит из этого озера. Ахан Сере умер в 1913 году. Красавица Актокты скончалась в 30-е. Она вот такая была очень добрая, очень понимающая, очень большую помощь беднякам оказывала. Вообще вот такая очень... Осталась очень-очень хорошая память вообще, памяти людей. Она умерла в нищете и в голоде. В один день. Со своим мужем, супругом Жалмухан. Но воспетая в песне Актокты живет до сих пор. Эхо, пусть и далекой любви, спасает от забвения.
С пути собьешься, если с неба исчезнет луна. Что же поделаешь, коль не исполнились наши мечты?